древних времен с черной кошкой связывали множество примет и суеверий. Из-за их черного окраса их часто обвиняли в различных бедствиях, а некоторые люди даже считали пособниками сатаны или, по крайней мере, ведьмы. Но на самом деле не во всех странах черные коты – вестники несчастья. В сегодняшнем выпуске расскажем несколько интересных фактов о котиках с черным окрасом. Черный цвет всегда ассоциировался с ночью, магией и колдовством, а потому черные коты кажутся нам таинственными и загадочными. Про таких кошек рассказывают истории и притчи. Они – персонажи книг и сказок. Но на самом деле черный цвет – это всего лишь следствие мутации гена, а потому в этом нету ничего страшного. Черные коты не являются предвестниками беды. Они обычные коты, просто черные. А теперь немножко фактов из истории. Кошки служили отменным утешением для моряков во время их долгих плаваний. Говорят, что на корабле Колумба, направляющегося в Америку, жил черный кот, обладавший даром предвещать бурю и помогать мореплавателям в затруднительных ситуациях. В наши дни некоторые моряки утверждают, что кошка на корабле ложится спать всегда с той стороны, где находится родной берег. В Древнем Египте черные кошки содержались в качестве храмовых животных. Оттуда они были привезены финикийскими мореплавателями в Европу. С годами популярность черных кошек росла. Они прекрасно ловили грызунов, оставаясь незамеченными в темноте. Во времена Средневековья черные кошки считались неизменным атрибутом ведьминских шабашей. Католическая церковь даже устраивала публичные акты сожжения подозреваемых в связях с нечистой силой бедняжек кошек. Были даже советы о том, как приготовить лечебное зелье с головы черного кота. В некоторых странах приметы, связанные с котами черной окраски, носят позитивный характер. В Древней Ирландии считали, что если черная кошка перебегает дорогу или входит в дом, это к удаче. В Англии верят, что хозяйка черного кота всегда будет окружена поклонниками. А в Шотландии считают, что черная кошка приносит в дом удачу и богатство. В Австралии считается, что черные коты приносят счастье, а во многих странах Европы и США, наоборот, предвещают несчастье. Кстати, в России полагают, что черный кот защищает дом от воров. А что о черных котиках знаете вы? Делитесь в комментариях. Пока!